Я продолжаю рисовать мемы на клавиатуре, и следующий будет на букву П. Его мне подсказали вы, подписчики. И я, наверное, буду одной из тех, кто не в курсе, что это за лягуша, откуда она вообще взялась. Я даже попыталась в интернете найти какую-то инфу, но безрезультатно. Тем не менее, мне это не помешало нарисовать ее на одной из клавиш. А вы что думаете, сможем мы найти столько мемов, чтобы заполнить всю клавиатуру?